Всем привет, друзья! Меня зовут Айсулу, и это канал Юнирус. Сегодня мы продолжаем говорить о стереотипах, которые вы слышите о России. Сегодня мы будем говорить о не менее популярном стереотипе. Когда вы думаете о России, скорее всего, вы думаете о двух, даже о трех вещах. Первое – это холод, второе – это Путин, и третье – это водка. Пьем ли мы водку каждый день? Наш стереотип, который мы будем сегодня обсуждать. И сразу скажу ответ. Нет, это неправда, ребята. Да, водка – это национальный, традиционный алкогольный напиток, который очень популярен не только в России, но и во всем мире. Но это неправда. Мы не пьем водку каждый день. Мы не пьем водку на завтрак, на обед, на ужин каждый день. Мы не пьем водку вместо воды, как думают очень многие иностранцы. И я была в абсолютном шоке, когда иностранцы меня спрашивали и до сих пор иногда продолжают спрашивать, правда ли, что мы так много пьем водку? Почти что вместо воды мы пьем водку. Ребята, неужели вы думаете, что это правда? Конечно же нет, даже потому что если пить так много водки, жить долго не получится. Я думаю, вряд ли. А если серьезно, то водка – это как, например, виски в Шотландии. Я не думаю, что виски в Шотландии пьют каждый день. Или как текила в... Напишите мне, откуда родом текила. Мексика или откуда? Точно. Поэтому водка – это напиток, который пьют не каждый день, а скорее всего по праздникам. И есть люди, которые вообще не пьют водку. Например, я не пью водку совершенно никогда, потому что я не люблю пить крепкие алкогольные напитки. Крепкие алкогольные напитки – это напитки, у которых очень высокий градус. Я не знаю, сколько точно, там, может быть, плюс 20, плюс 30, да. Мы все знаем, что водка – это 40 градусов. И да, очень-очень много людей, которые вообще не пьют водку. И, как мне кажется, в последние годы водка стала намного менее популярной, чем другие напитки, типа вино, не знаю, виски, еще коктейли разные. Как раз-таки с открытием границ после распада СССР начало появляться огромное количество других алкогольных напитков. И сейчас люди пьют, как мне кажется, меньше водки, но это зависит тоже от региона России, потому что, как я уже говорила, Россия настолько огромная, и говорить о России очень сложно, потому что каждый регион России, он очень разный, и Москва — это отдельная страна. Говорить о России, только увидев, например, Москву, совершенно невозможно. Поэтому очень сложно говорить. Но я думаю, что, наверное, в маленьких городах, в менее развитых регионах люди действительно пьют водку больше, чем, например, в Москве. Может быть и нет, но как мне так кажется, это мое мнение. Если вы из России, пишите в комментариях, будет интересно посмотреть. Но, например, в моем кругу, среди моих друзей, когда мы встречаемся, мы не пьем водку обычно, то есть вообще никогда такого не было, чтобы мы давайте будем пить водку. Это очень для нас странно. Старшее поколение, оно все-таки, наверное, еще больше пока пьет водку. Молодежь, опять же, это зависит. Я думаю, что, может быть, и вы когда-нибудь пили, пробовали водку. Но абсолютно неверно, что в России мы пьем водку вместо воды. Мы не пьем на завтрак. Нет, нет и еще раз нет. Я могу назвать другой напиток, который мы действительно пьем очень много. Это чай. Это очень популярный напиток в России. Мы пьем чай вот действительно вместо воды.
Мы можем пить чай и утром, и днем, и вечером, вообще в любое время суток. Когда мы там приходим на работу, первым делом мы наливаем чай. Вообще в любой момент, в любой ситуации, не знаю, что делать, пей чай. То есть мы действительно, вот чай мы пьем очень много. В основном черный чай, сейчас стал популярный зеленый чай тоже, но никак не водка. Поэтому надеюсь, что я этот стереотип развенчала, как мы говорим, да, то есть, что вы сейчас поняли, что нет, это действительно стереотип, то есть это неправда. Поэтому я вынуждена вас разочаровать, друзья. Водка — это не самый популярный напиток в России, и мы не пьем постоянно и каждый день ее. Надеюсь, что вам было интересно это видео. Пишите ваши комментарии, нравится вам или нет. Также вы можете включить субтитры на русском или на английском и найти текст внизу, скачать и тоже читать. Я думаю, что это будет очень полезно, чтобы улучшить ваш русский язык. До новых встреч и всем пока-пока!